Молодец, ковбой. Пылесосишь на убой. Ничего страшного. Слушай, подожди, если была такая нага, то может здесь находится еще другие монстры, надо будет их всех. Может быть, там какой-то домик, мне кажется. Где ты? Да вот же я, пошли. Давай побежали. Слушай, ладно, тебе что-то дает вообще какие-то бонусы? Не знаю. Пусть будет. Интересно, слушай, смотри, там домик какой-то, давай посмотрим, что там есть вообще. Давай. Там спавнер. Что там спавнер? Что такое-то? Ой, там смотри, какие-то страшные эти скелеты, типа. Ой, не видно. Косой. Ого! Он заразил меня. Заразил чем? Не знаю, какой-то фигурой. Выпей молока. Все, прошло. Так, жесть. Так, ну что? Огромный. Ну, пошли поставить, да? Ой! Опа. Ты что? Смотри, надо какое-то это. Это защитное поле, смотри, какие-то гремлины появляются. Да, какие-то гремлины появляются. Так, это походу реально защитное поле, и вы что, не может зайти сюда? Да, смотри, это защитное поле. Жесть. Офигеть, а как тогда зайти? Блин, слушай, походу реально какая-то защитная аура. Слушай, может это связано с тем, что мало лайков поставили зрители? Да, точно. Короче, друзья, прямо сейчас ставьте. Скажи, какие у тебя дела? В архиве, например. И вообще не обязан перед тобой отчитываться. Ну, удался ему твой парфюм, друг?